За счет толщины увеличили теплоемкость камина и увеличили теплоотдачу камина. Закрываем. Как видите, открытие и закрытие происходит очень плавное такое, очень аккуратное, без каких-либо слишком громких посторонних шумов и так далее. Открытие стандартное, в основном здесь с точки зрения шумов и так далее, оно у всех практически одинаково, каминов, но у нас есть план улучшить эти характеристики. Кроме того, в комплект поставки к этому камину входит рамка для того, чтобы обеспечить красивое примыкание к облицовке. Пожалуй, на сегодня все. Будем рады вам помочь в реализации ваших проектов.